А теперь для самых педантичных любителей техники я веду вот такой бор журнал Toyota Aures. Здесь даже указана дата покупки, там батарейка какая-то. Вот данные на весах, когда я взвешивал машину. А в первой части здесь все, что покупалось касаемо запасных частей, замены жидкости можете посмотреть все, что происходило записано с машиной за все это время. Вот. М -м, такого страшного ничего не было. И затраты он даже здесь подсчитаны приблизительно по рублям на километр. Во второй части журнальчика уже Описан расход топлива. Тоже интересно все это выглядит. Записывалась каждая заправка. Зимний, летний сезон. Вот таким вышел расход топлива. Реальный. К примеру, машина жила в основном в районном центре. Поэтому не такой, как в мегаполисе расход будет. Но очень даже порадовал если допустим два года там 6.91 показывал в летний сезон расход топлива круговой даже тоже опять же 6,9 и тут уже интересное наблюдение если кто обратит внимание да по статистике расход 6,9 при этом на компьютере показывают 6,5 то есть реальный расход топлива выше чем тот что показывает компьютер Компьютер, кстати, не считает в расход топлива, когда машина работает на холостых. То есть если в русской там, машине показывают литры в час, то здесь просто счетчик стоит. Вот. Зимний расход выходит там, ну, порядка на полтора литра больше, в зависимости от погоды, от количества снега. Каждая заправка записана. Не буду вас беспокоить. Он тоже математически, к примеру было 704 ну, разница в грамм 100-150 тоже э, практически зависит от сезона насколько будет там больше да, дождя или ветра вот. так и последний там уже вот тут не расход топлива зимой ездил в части последний журналом что мы имеем не имеем стоимости страховки рассчитанные всякой мелочевки которая тоже входит в расходы на обслуживание можете посмотреть если кому интересно как даже ценник менялся на бензин в последние годы ну, в принципе больше всего рекомендую тоже видите журнальчик такой полезный интересно даже полистать вот. всем удачи